Вы на канале Market Камин. У нас еще одна новиночка. Компактный камин. Я бы даже сказал супер компактный камин. Называется он София. Ширина данного камина всего 63 сантиметра. Высота 80 сантиметров. И глубина 26 сантиметров. Ну, меньше бывает только уже табуретки. Очень интересный камин. Естественно, при таких габаритах тут с украшениями особо, как говорится, разогнаться некуда. Но они есть. Вот присутствуют такие вот фрезеровочки, канилюры. Сам корпус камина сделан из настоящего дубового шпона. Этот цвет называется средний дуб. Насыщенный цвет, такой коричневый, не сильно темный, не сильно светлый. Цвета, естественно, мы делаем любые. Может быть классический дуб, может быть орех, может быть средний дуб, может быть темный дуб, может быть венге, такой почти черный уже. Может быть графит. То есть любой цвет. Белая эмаль, слоновая кость. Какую скажете, такую сделаем. Здесь установлен очаг Юджин. Я его уже в одном видео недавно расхваливал. Обновленный очаг. Теперь он стал работать на светодиодах. Здесь вот у нас весеннее солнце в окна прям лупит. Но при этом пламя не засвечивается. Это очень считается хорошо. Яркое, сочное пламя. Ломаться в этом очагу нечему. Все работает на светодиодах. Электричество потребляет очень мало в декоративном режиме. К камину идет вот такой вот пультик симпатичный. Вот кнопочка со звуком. Очень хороший звук. Не нервирует, не раздражает. Можно регулировать яркость пламени под любое настроение. Есть кнопочка с обогревом. Если включить обогрев, вот из этой решеточки внизу камина будет дуть теплый воздух. Греют они довольно здорово. Но главная функция у камина — это, конечно, декоративная. Вот такая замечательная новинка. Кому нужен компактный камин, меньше не бывает. По крайней мере, из тех, которые мы могли бы порекомендовать. Маленький, но смотрится солидно. Абсолютно все, что нужно, здесь есть. Обрамление из дерева. Колонны с фасочками, с такими фрезеровочками. Очень приличный очаг. Кто смотрит наш канал, он знает, что предоплату мы не берем. Делаем любой цвет, любой размер. А оплачивайте при получении, если вы в Москве и Московской области. Если вы в других регионах, тогда мы вам камин сделаем. Пришлем фотку, видео, посмотрите. Если нравится, тогда уже пришлем вам счет с нашими реквизитами. Оплачивайте, и тогда отвозим в транспортную компанию.
Замечательный камин. На фоне вот этих двухметровых монстров выглядит малышом. Смотрится шикарно. Не забудьте подписаться на наш канал. Подписчиков мы очень любим. Видео у нас выходит много. Кто подбирает камин или тумбу для телевизора, обязательно подписывайтесь. Что-нибудь себе найдете подходящее на нашем канале обязательно. Всего хорошего.